Что делать, если у вас противно заскрипело кресло? Убираем все лишнее. Поднимаем газлифт до конца. Откручиваем 4 болта, которые держат само кресло, с помощью обычного шестигранника. Оставив только топ-ган и крестовину, берем густую смазку без запаха, выдавливаем и промазываем все щели, где находится механизм качания. Должна получиться примерно так. После этой операции кресло стало гораздо меньше скрипеть. Подписывайтесь на мой OmniFans, ссылка в шапке профиля.